Ну а теперь давайте поговорим о другом конкурсе, который называется «Прочитанная книга о войне. Твоя благодарность за великую победу». И в гостях у нас Анна Павлова, это главный библиотекарь Национальной библиотеки Республики, Наталья Васильева, специалист ГБУ «Победа». Доброе утро. Доброе утро. Девушки, расскажите, пожалуйста, что за конкурс такой, какова его цель, в чем заключается его суть? Ну, хотелось бы сказать, что вот, казалось бы, мы недавно только отгремел юбилей Великой Победы 70 лет, да? А сейчас мы стоим на пороге уже новой, великой тоже такой грандиозной даты, 75-летия Великой Победы в Отечественной войне. Это уже будет в 2020 году, да? И мы сегодня, да, даем старт патриотическому марафону, который под девизом у нас идет «Через все прошли и победили». И в рамках этого марафона мы вот сегодня объявляем первый конкурс, который называется «Прочитанная книга о войне. Твоя благодарность Великой Победе». Да? Конкурс предназначен, ну, для чего такой конкурс мы объявляем, да, как бы популяризируем книгу о войне, да, потому что, чтобы молодежь наша знала, да, свою историю, да, это сохранение исторической памяти, да, чтобы ценила, да, и вот книги о войне, они учат ценить жизнь, да, и чтобы было какое-то вот, как сказать, чувство гордости за ратные подвиги наших предков, мы призываем всех жителей республики, молодежь особенно, да, принять активное участие в нашем конкурсе. А кто может принять участие в этом конкурсе и вообще как пришла идея организовать? Организовать этот конкурс, ну, патриотическое воспитание молодежи, это сейчас как бы самый приоритетный и актуальный вопрос, да, ну, и в нашей стране, и во всем мире, да, и конечно, это не только вот перед юбилеями такими проходят такие мероприятия, да, у нас патриотическое воспитание молодежи в республике очень активно проходит, да, и просто такой конкурс у нас возник, потому что у нас очень, как бы сказать, молодежь очень мало читает. И в итоге в этом конкурсе может принять участие только молодежь, да? Нет, у нас там есть 3 категории. Про условия конкурса расскажет у нас вот Анна, да? В нашем патриотическом конкурсе, республиканском, где 3 категории. 3 категории. 3 категории участников. Да, по возрастам, у нас может участвовать любой желающий в возрасте от 10 лет до 55 лет граждан нашей республики. А что нужно сделать? Вот какие книжки прочитать-то надо? Ну, во-первых, нужно прийти к нам в библиотеку, национальную библиотеку. Это первый шаг. Это первый шаг. Из наших фондов у нас очень много книг на любую тематику. В данном случае читатель приходит, записывается, выбирает полюбившуюся ему книгу. Это второй шаг. Третий шаг, он читает книгу. Далее он записывает видео отзыв о прочитанной книге, видеорекомендации, чтобы прочитали его друзья. Это как бы реклама книги, призыв, да, ну вот я прочитала книгу, да, свое впечатление отразила в видеоотзыве, и тем самым, например, заинтересовала, да, своего друга, своего одноклассника, да, чтобы он тоже вот прямо зарядился вот этой, да, ну вот желанием прочитать эту книгу. Куда нужно отправить этот видеоотзыв? Положение нашего конкурса можно увидеть на сайте Национальной библиотеки. И также мы данное положение распространили среди устных библиотек, да, среди школ. Так что мы думаем, что желающих будет много. А как долго длиться будет конкурс? Данный конкурс у нас начался 20 марта по 25 апреля. То есть по 25 апреля любой желающий может отправить видеоотзыв о книге, посвященной Великой Отечественной войне. На электронный адрес наш. До 25-го мы принимаем заявки. До 1 мая у нас будет уже определение, да, подведение итогов. И до 9, ну вот на торжественном мероприятии, посвященном, да, 74-й годовщине Великой Победы, мы уже будем награждать, ну уже выявим победителя, да, и победители ждут ценные подарки.
подарки, дипломы, да. Так что мы вот очень надеемся, что активное участие примут наши жители, да. Как уважающий себя человек обязан прочитать книгу о войне, ну, тем самым дать свою благодарность. Спасибо большое. Хочется пожелать большого количества участников в этом конкурсе и чтобы мы помнили победу наших дедов. Спасибо.